Все, пошла жара. Начало. Чё к чему и почему. Коробка от булавы 18. Дрова. Ну и сам герой, блядь. Огнетушитель, нахуй. 4-килограммовый порошковый. Варена гайка, залит он бензином. Чуть-чуть солярки туда намешали. Ну все, чтобы было бодро. Сейчас будем взрывать. Короче, все, готовы. Будет весело, блядь. Главное, тачку не прострелить. С песнями, с баснями, все как положено. Так. Тебя куда понесло, блядь? А он сдалека будет спичку кидать. Ага. Че, ложим? Слышь, короче, все подготовлено. Ай, какая... Да ну нахуй, давай потом положим. А чё? Или сбоку подожгем, она... Вот сюда прям кидаешь спичку и пиздец и бежит. Да она не загорится так, не спичка нужна. На, Даша, Даша, тормози коней, седлом дрищешь. Я еще не дристала. Ну это все впереди. Тут даже я маленечко бжикну под себя. Подожди, я еще не ушла, короче. Да насрать! Да пошел в сраку! Что подкладывать будешь? Дрова? Давай, Федя! Да, блядь, ну... Нет! Да, блядь, ты кору! Ты работаешь? Кто работает? Камера. Естественно. Блядь. Ох, если он жахнет. Ярик. Ярик, возьмем, блядь. Сейчас реально бачок потекет у всех. Блядь! Огниво пошло! На. Пока тут. Да! Вот! Кто инженер? Я инженер! Кто инженер? Я инженер! Ну нахуй! Вот это взрыв! Довольно неплохо. Охуеть! Смотри, вон дымится. Ебать! Нихера я там сидела. Ебать, я наложил, сука! Это... Нихуя! Да ну нахуй! Чё? Нихуя! Ни одного камня вообще, блядь! Ебать! Довольно неплохо. Кто мозг? Ёбаный мозг, а? Хуя, блядь, Нихера их разнесло. А неожиданно, блядь, стояли вроде разговаривали. А ты лопату сюда ложил, нет? Да. Ну, пиздануло неплохо. Ебать, просто стоим неожиданно, да, разговариваем. А то телефон он стоит, молодец, снял нас. Вон лёг дымится, вон лежит, слышь? Чё? Да блин, аккуратно кидай. Ебать. Нихуя себе! Вон еще дымится, смотри. Подожди, где моя телефонка? Хорошо шарахнуло, блядь. Хуя неожиданно, да, басуха пиздатая? А? Басуха пиздатая, Давай видос включай. Слышь, это вот ты как будто после атомной этой, блядь. Пиздец.
Метеорит упал. Да, метеорит, говорит, ой, упал. Вы заебали конкретно. Алексей, видос показывай давай. Подожди. Метеорит изданулся, ебать, все горит вокруг. Пиздец, ни одного камня. Надо газовый, блядь. Смотри, вон какой камень улетел, вон туда, вон. Нихуя, это сколько тут? Ну, метров 5, поболее может. Булдыжник, блядь. Лёха, Ну, по сравнению с лопатой. Лёха, надо пропан нахуй ебануть. Бензином. Ладно, блядь, нихуя их раскидал ты. Вот, смотри, он вокруг. А, вот они, это получается же наши камни, смотри. Ну, слышь, что? Охуеть. Прикольно, да, смотри, идеально по кругу выложила. Да. Тык-тык-тык-тык-тык-тык-тык. Не, неожиданно, да, шарахнул? Лёха. Ваше впечатление. Охуительно. Надо, однако, газовый баллон нахуй бензином теперь наполнить. Блядь, а почему у меня такой зум показывает, блядь? Газом не интересно, уже делали, блядь. А ты убавь. Убавил. Давай, включай видос.